Перше мы хотіли розглянути звернення у Говорит, так що будь ласка, було спросимо. Я, я я. жена погибшего селі, 1 ноября 2015 года у нас случилася сильная трагедия, страшно. моей семье случилось, случилось не горе. Убили Во дворе жителя Села Малютенки. Жителем Села Малютенки был убит мой муж. Отец троих детей. С тех пор идет как бы досудовое расследование. Почему я обратилась, хочу объяснить. Когда у меня случилось это горе, мне настолько было тяжело, что я занималась этим всем сама сама пыталась разобраться в ситуации, сама пыталась себе помочь. Знаю, что многие люди оказывали мне помощь, я отказывалась. Вот даже я знаю, что Татьяна Ивановна пыталась мне добиться материальной помощи, я отказалась. Она спрашивала, спрашивала, почему. Да, я отказалась, потому что я была в таком состоянии. Вот. Мне препятствовали все. Органы правоохоронные, это милиция, прокуратура. Помогали люди, помогало телевидение. Знаю, что э, собирались подписи 4 человека, совершенно разных, не договариваясь. Сами без моего разрешения решили собирать подписи в Генпрокуратуру, в Облпрокуратуру, в Райпрокуратуру. И э, собирали от 50 до. 300 подписей было собрано. Вот даже знаю, что нынешняя голова подписывалась. Вот многих людей видела подписи, которые здесь находятся. Вот я очень сильно благодарна. Когда я не могла поблагодарить, сейчас я благодарна, потому что это сыграло большую роль и такие э, дело сдвинулось не только потому, что я бегала, а потому, что бегали люди. Хочу отметить, что э, уже в декабре, как бы досудовое расследование было на такой стадии, когда еще немножечко и, как мне казалось, уже будет какой-то результат. Тогда потребовали органы милиции, так как сельским советом была дана очень положительная характеристика Павелку. Павелка это человек, который убил его мужа. А сербский совет дал положительную характеристику. Да, сербский совет дал положительную Может, характеристику. Я, я извиняюсь, конечно, в работает работаю, да и ночь объясню, да. Дело в том, что там положительно ничего не было. Там написано было, я просто видела эту характеристику, что там написано было, что якобы он там дружный стасон, ну, что я тоже видела, мы вместе смотрели. Там ничего хорошего, ничего плохого не написано. Нельзя как говорить, что там жадно Это смотрели. говорю не я, это сказали органы милиции. Так как я характеристика слушал? положительная. Ураны а милиции попросили, сказала, да, это, а это их не, видели, правильно? А, не ну почему? Воды. Характеристика дана положительная, нельзя сказать, что она отрицательная, и нельзя сказать, что она нейтральная. Я тоже видела эту характеристику. Могу ее как бы и показать, если кому-то интересно. Ну, ну, можно... покажи, да, все, покажи, нет, с да. собой нету. Вот правильно. Так как сельский совет знал, что говорить. он очень сильно ругается со своими соседями и даже с некоторыми да, не не здоровается. И даже соседи, побывает, которые, которые... находятся с ним в родственных отношениях, три раза вызывали милицию, заявляли, и он там в базе в милиции. Вот, несмотря на это, сельский совет дал положительно характеристики. Ну подождите, не я хочу, не хочу как же бы что-то сказать. Не перебивайте. Да. Я хочу объяснить, что органами милиции было предложено мне, так как они видели от, отзывы людей, я с ними вместе ходила по людях и собирала как бы информацию от свидетелей лично. Меня попросила об этом сам лично следователь в связи с тем, что люди на него реагировали негативно. Я сама это видела негативно. А почему? Потому что что он к ним пришел через месяц после событий. И у людей такое отношение к милиции только потому, что она вовремя не сделала своих прямых обязанностей. Вот. Меня попросили, чтобы люди дали, это было также выдвинуто вымогами головного следчего управления, чтобы люди надали характеристику на моего мужа отдельно и на Павелка отдельно. Вот. Я обратилась к людям, ими было составлено без моего участия. Характеристика на Павелка и характеристика на моего мужа. На моего мужа мы ходили по тем людям, которым он помогал. И лично моя мама ходила, собирала подписи. На характеристику Павелка собирал Морослав Миколаевич. 14 декабря он был избит. Вот. И э, подал заявление в милицию. Вот это заявление, кто хочет, может ознакомиться. Вот я с депутатом, кто хочет, может ознакомиться. Вот это навесил травмы. Так как я его пригласила на допрос, он был в очень тяжелом состоянии, физическом. У него перебита барабанная перепонка. Вот врач, допустим, может видеть это в медицинской документации. Вот. Э -э, не мог даже хорошо слышать. Вот тоже такое событие. Э -э, характеристику мы забрали. Вот сколько было подписей вот у него. Дальше никто не стал продолжать собирать на повалку, Вот такую я характеристику и отдала. Я да. но мы же обратились, это было решение сессии, мы обратились тоже в, в слідчі органи. Там же ж было письмо, Татьяна Іванівна приносила, мы его передали зі своїм з... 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 зверненням в слідчі органи. Правильно. И, по поводу... и что? Вот я об этом и говорю, о том, что по закону при таком заявлении вносится информация в ЕРДР первое в течение суток. Правильно інформація внісена не була. При тому, що приступлення є завершено, нанісі від легких до середньої тяжкості тілесні ушкодження, які спричинили короткочасний розклад здоров'я, нарушена стаття Конституції, допустим, три ну, та що, де... що ви зараз пропонуєте? Що... Я пропоную, так як е, наша міліція. Бездействует. Бездействие в чем еще? В, по сути моего личного дела. Вот в том, что как бы принимаются все ходатайства от меня, но тянется. Вот только находятся новые улики, сразу мы это сделаем, но никто ничего не делает. По новому законодательству дело не закрывается. Его либо можно э, осудить, либо оправдать. Если дело тянуть, то это тянет на оправдательный. Поэтому мы и начали обращаться уже не только к людям, а я так э, просто меня поразило, что пока э, люди села бегают и помогают мне, некоторые депутаты помогают Павелку. По меня это очень сильно убило, потому что, во-первых, я действительно пострадавшая. Меня лишили кормильца. У меня многодетная семья. Но помощь оказывают убийцы и воров. Мне кажется, что это нонсенс, то, что случилось у нас в селе, это нонсенс на всю Украину. Хорошо, я, я согласен, что это кто, кто, конкретно, что, что там допомогало делать? Можно я скажу, по поводу цитовидки Сирского? Она так что-то я ничего, я понимаю, что это, ну, Ситуація, звісно, така, що нікому, не дай Боже, пережити, це понятне на Насчет того, що там якобись положительна характеристика. Може, з з сторони позиції це була положительна характеристика. Ну, сільська рада написала на той момент, у неї ж не було, наприклад, жалоб. Це органи, які пише по факту. Он же не может придумать, кто-то мне там сказал, там, какой-то там Петро, он поганый. Мы не можем Соседи сказать. сказали, я, я что не жалобы были, но а я, я же не письменно, буду. Письменно, Олечка, письменно, если бы они были, они, сельсовет, конечно, бы отреагировал, написал, чтобы он там был из Варнания, понимаете, это не из-за того, что там как-то его прикрывают сельсовет, как вы говорите, а из-за того, что просто есть какие-то стандартные шаблоны, когда пишут характеристику. С соседями не общался, не общался, да, например, было такое, да, там написали. Ну, и ничего там не написано такого, чтобы его характеризовало как бы положительного героя, понимаете, ну, то есть... Просто, ну, просто по шаблону, як характерний. Да. До, Якщо до, ви там зверталися, що він там п'яницький. Ми отже маємо впливу на силовий органі. Ви самі прекрасно знаєте. Я вам просто біслатки пишуться. Як на вас погано не випишуть, ми напишемо, що вас погано все, Давайте вислухаємо може, і не В связи с тем, что многие депутаты, встречая меня на улице, вот даже вы, Лася Николаевна, Людмила Юрьевна, спрашивали, на какой стадии находится мое дело, интересовались. Вот Андрей Алексеевич тоже интересовался, Татьяна Ивановна, но она и помогала много в чем. Вот как бы мы решили с адвокатом, чтобы это исходило не только от людей, как бы села что вот люди интересуются, люди переживают, а депутаты, которые выбраны этими людьми, молчат. Мы решили э, как бы обратиться к депутатам для того, чтобы они сделали запрос в силовые структуры, конкретно в Боярскую милицию, полицию теперешнюю, э, с депутатским запытом и надали информацию, на какие стадии пребывает криминальное провожение, Номер 4110 – это по факту вбивства Архипського по статті 115 Кримінального кодексу України частини 1. Це навмисне вбивство. Чому досудове розслідування триває так довго, чому особа, яка підозрюється у вчиненні такого тяжкого злочину, до цього часу не притягнута до відповідальності? А також надати. Информацию, с каких подстав было открыто другое криминальное проваджение. Хочу сообщить, что нонсенс, но у нас после того, как 1 числа было открыто уголовное производство по факту убийства, через месяц, примерно, 27-11, уже похороны состоялись 4 ноября, а 27-11, В Боярской полиции было открыто, внесено в ЕРДР уголовное производство, к чему я и говорю, что вот это не внесли, Мирослава Николаевича, факт есть. А тут внесли 4527 в ЕРДР, где также признана потерпевшей, По статье 121 Кримінального кодекса Украины, частина 2. Це нанесення тяжких тілесних ушкоджень з потом как бы в прямом связку с смертью, yeah. что является более мягкой, помягчевальной статьей, но что является также противозаконным, так как этого человека уже нету, его похоронили, то есть он у нас получается по закону сначала был убит, мы его похоронили, а 27-го не встановила на особо, нанесла ему тяжкие килесные ушкодженные, из чего он помер. Вот такой абсурд в нашей кто полиции. Кто взаимный, кто взаимный по этой справе? Заявных мой следователь. Я вам объясню, что а ничто РДР точно... закрыть невозможно. Можно либо оправдать, либо обвинить, либо признать себя же, ну, допустим, следователю, что я идиот, прошу вас. Выше органы закрыть mm -hmm. вот этот идиотизм. Поэтому мы Звертаемся до депутатов С таким проханием Сделать этот запрос в полицию Чтобы они ответили Надали информацию С каких подстав было открыто Криминальное 45 4527 ну, Почему у нас такой беспредел И в итоге я не могу Даже дойти до суда вот я. Можна, я далі продовжу. Значить, дивіться, шановні депутати, вже е, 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 ну, не всіма, а деяка частина депутатів е, підписали депутатське звернення. От, ну, Є так в законі, депутати можуть звернутися, а можуть і е, е, звернутися депутатським запитом. Тобто це депутатське звернення, воно вже було, щось не бачу, де воно тут. Зареєстроване, так е, Уже подане було до правоохоронних органів і зареєстровано. Тепер я пропоную нам, депутатам, прийняти рішення, відправити депутатський запит. Зараз поясню, чому ми так ну, продублюємо і чому це треба зробити. Справа в тому, що на депутатське звернення йде місяць, вони мають право на місяць. Надавати відповідь. У депутатському запиті ми з вами приймаємо рішення і встановлюємо термін, в який правоохоронні органи нам повинні надати відповідь. Так що я прошу, скажімо так, це ну, проєкту немає з уснугомов. Прошу сесію сільської ради прийняти рішення, надіслати депутатський запит. Я думаю, всі наші депутати, ми його продублюємо, всі депутати підтримують. Надіслати депутатський запит до нашої Косьятошинської поліції і пропоную прийняти рішення, щоб вони нам надали відповідь терміну в 10 днів. Будь ласка, якщо є пропозиції, я слухаю. Що, що ми ж самі можемо термін зменшити? Ми можемо і зменшити. Можна, Можна і завести, і почекати, якщо треба. Ні, ну це зрозумійте, почекати вони не нададуть, вони ж будуть в письмовому вигляді. Ну не знаю, пропонуйте наскільки зменшити. Десять терміт, це універсальний. Вони раніше не надали, це не можна так, щоб сьогодні дали, завтра вже тобі факт, що щось Ну, вони вже, Ви знаєте, на, на звернення, на депутатське звернення вони можуть підписатися, але вже ну, на депутатський запит, в принципі, ми з вами приймаємо рішення. От 7 днів до 14, в принципі, стандарт в основному. Ну, Давайте вирішимо. як ми... Ну, 10, то 10, 10. 10, 10, 10. 10. 10. Так, будь ласка, ну давайте тоді визначимося. Тоді голосуємо. Хто за? Так, За скільки днів? За 10 робочих тижнів, звичайно. Так, одноголосно.